Добрый день, уважаемые господа, товарищи мастеровые. С вами снова я, Эдигарев Валерий. Хотел показать вам очередную поделку. Так называемый камин бутафорский, изготовленный только с применением армейской печки, чугунной печки, которую раньше использовали для обогрева палаток. Многие используют эти печки для обогрева гаражей. Вот, я попробовал, стояла она у меня в мастерской, но, честно говоря, КПД у этой печки не столь великий, ну и в силу того, что древесная пыль пожароопасна, поэтому решил я отказаться от этого дела. Ну, чтобы она не простаивала, решил я вот ее использовать вот таким образом. То есть сделать так называемый бутафорский камин с использованием вот этой печки. Печка представляет собой металлическую конструкцию, очень тяжелая. Значит, в советское время делали качественно все. И вот сделал такую, значит, вещь. То есть, во-первых, ниша у меня была, значит, вот такая, как бы сзади стоит печь отопительная. И вот такая ниша была, там две полки было. Ну, и, в общем-то, не было не очень приглядно. И вот решил я эту нишу заполнить. Вот изготовил такую штуку. Значит, подоконник мраморный использовал на столешницу. Вот она, видно, белая. А остальное это несколько досок, так сказать, вот преобразовал. Ну и для того, чтобы было повеселее, установил вот автомагнитолу. В вечернее время, значит, музыка играет, огонек горит. Вот эту лампочку, сейчас ее не очень хорошо видно, как она мерцает, но ночью-то видно хорошо. Вот, как бы горят дровишки. Решетку, вот валялись такие вот фрагменты, собрал вот такую решетку. Вот, решил использовать вот такую вещь, как бы. Ну и как вишенку на торте, сейчас я вам поставлю столик, за которым вечером пью чай. Вот такой столик симпатичный, изготовлен из спила лиственницы. Вот. Внизу основание тоже из лиственницы сделано. И вот вечером под музыку, сейчас выключу свет, и будет симпатично. Вот таким образом у меня здесь сделана еще подсветка. Вот. Вечером можно, слушая музыку, пить чай. Так что, уважаемые господа, товарищи мастеровые, не выбрасывайте эти печки на металлолом, а можно попробовать использовать в качестве вот такой поделки. Спасибо за внимание.